Травяные чаи – вот эффективное средство для поддержания иммунитета, а также для устранения симптомов простуды. Их рекомендуется применять в качестве дополнительного действенного средства для ежедневного поддержания здоровья, а также при простуде. Чтобы облегчить выбор, рекомендуем вам наиболее эффективные чаи от осеннего кашля и простуды. Первое. Корень имбиря. Этот чай оказывает антиоксидантное, антибактериальное действие, уменьшает кашель, а также обладает противовоспалительным и болеутоляющим эффектом. Активные вещества сохраняются даже после переработки корня имбиря. Лечебную дозу можно получить даже от корня длиной в 1 см. Его необходимо нарезать или порубить. Важно, чтобы имбирь был свежим. Второе. Чай из плодов шиповника. Высокое содержание витамина С дает основания для его применения в целях профилактики инфекций и простудных заболеваний. Этот чай улучшает самочувствие и ускоряет выздоровление. Третье. Чай из подорожника. Этот чай употребляют при жаре и для лечения инфекций дыхательных путей. Лист подорожника входит в состав различных травяных чаев, используемых в качестве отхаркивающего средства. Он также благотворно влияет на тонус гладкой мускулатуры и свертывание крови. Четвертое. Чай из исландского мха поможет при сухом кашле, успокаивает слизистую оболочку глотки и облегчает неприятные ощущения в горле, а также укрепляет естественные защитные силы организма. При передозировке возможен понос, который уменьшится по мере выхода из организма активных веществ. Пятое. Липовый чай. Рекомендуется применять для укрепления иммунитета и естественных защитных сил организма при простуде и гриппе. Это средство подойдет как при насморке, так и при кашле. Липовый чай обладает патогонным и бактерицидным свойством. Рекомендуемая доза 2-4 грамма в день. Употребляйте чаи правильно. Для того, чтобы действие чая было более эффективным, необходимо соблюдать следующие основные принципы. Покупая чай в аптеке, обратите внимание на дозировку и длительность приема, указанные на упаковке. Некоторые травяные чаи рекомендуется применять вечером перед сном, например, чай из валерьяны или мелиссы. Также нужно учитывать, что чаи, содержащие эфирные масла, не следует ежедневно применять дольше 2 недель. К таким, к примеру, относятся чаи тысячелистника и лабазника. Если сомневаетесь в выборе травяного чая, то хорошее решение – это готовые травяные сборы, которые продаются в аптеках, например, чаи для иммунитета, от кашля, для здоровых легких. Берегите себя и будьте здоровы! Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.